Капец, Кирилл у нас работает уже полгода. Как тебе, Кирилл, эти полгода работы в Моздисплей? Прекрасно. Что обучился, чего достиг? Обучился много всему. Ремонтом обучился, работе с клиентами обучился. Есть. Какие дальнейшие твои планы вообще? Дальше развиваться, Какие? расти, получать опыт в ремонтах, Да. помогать на приемке тоже с клиентами. Отлично. Развиваемся вместе. Супер, подписывайтесь на блог Кирилла, вот здесь вот ссылочка.